Я по понятным причинам оделся в сборную Германии. И непонятно почему, но очень просто. Потому что французы, против которых играет Германия сегодня, они нас обыграли в плей-офф. Сегодня Билетария. Билетов нет. Билетов нету давно. Здесь даже люди не собираются. I think they're just a stronger team. No, I tell you why because we want Germany and Argentina to go to the final, so Argentina can keep and the... repeat 1996, uh, yeah, the yeah. final. 19, exactly. It's gonna be huge. USA is for Germany. All right, I will say everybody in Paris about it. All right. Are you father of Neymar? Neymar, Neymar, Papa. Neymar, Neymar. I'm going to. В общем, там же раньше вмещал 200 тысяч, потом 180, до недавнего времени 120. Сейчас как олимпийский сократили до 70 с чем-то, с хвостиком до 78. Но это огромный круг, и тут понять, где пресса сидит, фокус. Deutschland to Deutschland. Deutschland, Deutschland. Deutschland мне очень легко достался билет на футбол, билет на Маракану в Бразилии. Меня коллекционеры разорвут. Думаю, кому бы его подарить? Может, главному редактору подробности? Да нет. На поле меня, конечно, и не пускают, но я понимаю. Не такой уж я Клоза будет в старте, это значит, что выйдет игрок, который сейчас вместе с Роналду является рекордсменом. И если он забьет еще один, а это будет 16 й ну, перепишет историю человек. Right. Здесь могут находиться презентеры и на фоне поля уже начать вещать, как, например, я. Если бы эта камера меня отнимала, я бы мог сказать всем привет. Это телеканал Интер, мы со стадионом Маракана. So yes. А ведь такой повальной поддержки немцам на трибунах нет, как бы это было казалось перед стадионом. Посмотрите. Я уже даже подумал, может я зря в немецкий отдел. В Бразилии чувствуется вратарю сейчас ноэру. Uh, солнце лепит прямо в глаза, обратите внимание. Все немножечко такое где-то недоделанное, где-то обшарпанное. Ну, наверное, это стиль такой в Бразилии. А uh, это что-то, он будет принимать финал? Hey, we're here, we're at right, France Germany in Rio. Let's go Brazil, right let's go Brazil, le bleu, le bleu. My God, where are you from? So йорк A little town up north called New York. New York, let me see, near Philadelphia, I mean? A little bit farther uh, north, yeah, more towards so Yankee uh, territory. Great, great, yeah, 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 yeah. True. Thank you, thank you, sir. ...Germany, wie geht es? Ich erinnere mich an das deutsche. Zeigen Sie mir, was Sie mit dem Spiel Also, ich würde sagen, das war ausgeglichen. 50-50. <laughs> Deutschland hat ein bisschen mehr spielerische Vorteile. Я, с сожалением, оставляю Маракану. Очень интересный стадион. Я не успел за те два часа перед игрой. И вот сейчас час после игры оплатить его весь. Но, в общем-то, у меня недостаточно для этого прав. Я всего лишь аккредитованный журналист. Хотя и, конечно же, из авторитетного издания телеканала Интер Украина. Папа! -па.